сильно кашлял, я ему дала антивирус. С 2 капсул всего лишь дала, 1 вечером перед сном и 1 утром, и у него кашель все прошло. И он пошел на работу уже. Все. Замечательно. Потом у меня у сестры был внутренний варикоз. У нее одна нога всегда была опухшая, с отеком. Она никогда не могла платье носить. И сейчас у нее, вот, принимая, она почти всю линейку принимает, и у нее уже нога как уже восстанавливается. Отеки проходят, потому что кардиолитин как противоотечный действует еще. Ну и гидролитин тоже это флагман. Скинула вес она еще, килограмма 5 скинула. Потом еще подружка у меня на днях ночевала, и ночью что-то смотрю, она корожится. Я говорю, что с тобой? Она говорит, у меня геморрой крови. Я ей дала 2 капсулки на тряпочку, и она на ночь поставила туда, и моментально уснула. И говорю, хорошо, как боль прошла, и она Что? Гидролитин, я уже говорила, что Универсально. Универсал. Да. универсально.